Дорогое дитя, спасибо, что скачал это видео, чтобы услышать мое послание. Я прихожу к вам сегодня со словами любви и света, потому что время пришло, и ваше путешествие заслуживает ясности моих слов. Откройте свое сердце, слушайте своей душой и позвольте моему посланию укорениться в вашем присутствии. Я настоятельно призываю вас остаться со мной на несколько минут и поставить лайк этому видео, ведь после того, как вы услышите это сообщение, ваша жизнь полностью изменится. Сегодняшний день не похож ни на один другой, потому что это время особенное и уникальное. Я Альфа и Омега, начало и конец, и я здесь, чтобы говорить прямо с вашим сердцем. Наши судьбы встретились в этот божественный момент не случайно. В нежных объятиях моей вечной любви я, твой божественный Отец, видел твое продолжительное путешествие по долинам агонии. Презрение и насмешки, разносящиеся вокруг вас, станут тенью в свете вашей непоколебимой веры, вызывающей слезы на глазах гордого сердца. Те, кто хочет вас видеть, те, кто шепчет вам в уме сомнения и зависть, скоро замолчат. В результате вашей непоколебимой веры в мою силу их голос заглушается. Я видел все слезы и слышал все молитвы. Ваша вера в тишине ваших испытаний, яркий свет, отполированный, как чистое золото, в ночи ваших испытаний, сияет в самые темные моменты вашего путешествия. Говорите со своим сердцем с состраданием, которое может дать только Отец. Дитя мое, мне бы хотелось своими драгоценными глазами увидеть слезы, текущие из твоих глаз, испытания, с которыми ты столкнулся. Те слезы не были напрасны, потому что из них кипит небо благословения, которое заканчивается на вашем пути. Ветер времени разгоняет темные тучи, и сияет солнце моей благодати. Каждая слеза будет свидетельством моего милосердия и безусловной любви. Если вы верите мне на слово, напишите 111. Вы должны знать, что время экономических страданий подходит к концу. Дождь благословений уже в пути, готовый и обильно пролиться в вашу жизнь. Верьте в терпение и настойчивость, ведь вы посеяли семена настойчивости и силы духа. Теперь вы пожнете плоды своего упорного труда. С нетерпением ждите возможностей, которые появятся на вашем пути, и знайте, что я буду направлять ваши шаги. Помните, настоящее богатство – это больше, чем деньги. Находите радость в мелочах, делитесь любовью и состраданием, ведь это настоящее сокровище жизни. Доверьтесь божественному потоку, который приведет вас к процветанию. Примите с благодарностью этот дождь благ, но не забудьте пробудить щедрое и смиренное сердце. Ваша судьба переплетена со Вселенной, и вместе мы создаем путь благословения и изобилия. Во всех испытаниях, с которыми вы сталкиваетесь, помните, что вы сильнее, чем думаете, потому что несете внутри себя божественную искру. Препятствия, которые вы преодолеваете, это этапы вашего прогресса, а количество, которого вы достигаете, это проявление вашей компетентности. Доверьтесь путешествию, в котором вы находитесь, и будьте открыты для получения подарков, которые Вселенная приготовила для вас. Ваша уверенность и позитивность подобны магнитам, которые приносят процветание. Будьте готовы пожинать плоды своего труда и делиться своими благословениями с окружающими.
Не забывайте благодарить каждый день, потому что благодарность – это язык сердца. Когда деньги станут доступны, используйте свое вновь обретенное богатство с умом, руководствуясь любовью и состраданием. Будьте маяком света для других, вселяя надежду и щедрость. Ты не одинок на этом пути, и я всегда с тобой, веду тебя с любовью и мудростью. Доверьтесь божественному плану вашей жизни и знайте, что времена счастья и процветания еще впереди. Они написали «Я верю», чтобы доказать существование Бога. Мое дорогое дитя, послушай мои слова из плача 3 часа 25 минут в своем сердце, и я, мой Бог, открою истину, которая превосходит время и обстоятельства. Да помилует Бог их души. Посмотрите на надежду на добро для тех, кто надеется на меня в этом стихе. Терпение – это выражение веры, и жаждущие меня сердца будут вознаграждены. Стойте посреди испытаний и ждите моей милости, ибо я верен тем, кто доверяет моему владычеству. Обратите внимание, что период ожидания не заканчивается. Этот час формирует характер, укрепляет веру и готовит почву для осуществления моего идеального плана в вашей жизни. Искренне ища меня, вы найдете свет, который рассеет тень сомнения. Доверьтесь моей доброте, ибо я хранитель тех, кто приближается ко мне. Как любящий Отец, я внимателен к желаниям твоего сердца и откликнусь в свое время. Ищите меня, ибо в ожидающей тюрьме вы найдете красоту моей верности. Пусть эти слова укоренятся в тебе и наполнят тебя надеждой и верой в мою бесконечную любовь. Я Господь, твой Бог, и моя милость защитит тех, кто надеется на меня. Если вы верите в это обещание, напишите «Я верю в Божье время». Если вы хотите выразить веру и надежду, пишите 2222. В течение 48 часов вы станете свидетелем радикального изменения вашего финансового положения. Будьте готовы увидеть больший, чем ожидалось, рост вашего банковского счета. Каждая транзакция, которую вы совершите после этого, станет инвестицией, которая вернется в 10-кратном размере. Пишите, чтобы спросить с верой и надеждой. Какая удивительная возможность перед вами! С вашим участием финансовая свобода потечет рекой процветания в вашей семье, поскольку мои благословения будут обильно течь, чтобы облегчить жизнь окружающим вас людям. Не упустите свой шанс стать свидетелем этого чудесного благословения. Если вы верите в силу моего благословения, вы не сможете оторваться от просмотра этого особенного видео до конца. Сохраняйте веру, потому что богатство стучится в вашу дверь раньше, чем вы осмелитесь мечтать. То, что я приготовил для вас, невозможно выразить словами. Пусть надежда и вера наполнят ваше сердце, ибо то, что должно произойти, поистине экстраординарно. Теперь станьте сияющим маяком процветания и осветите светом успеха всех вокруг себя. Теперь позвольте мне обратить ваше сердце к божественным обещаниям в Иеремии 29:11 и погрузиться в глубины моей любви к вам. Когда я говорю, что знаю, что запланировал для вас, представьте, что все детали тщательно вплетены в голубую ленту. Каждая нить представляет собой благословение, руководство и цель, созданную специально для формирования вашей судьбы. Мои планы относительно вас –
это больше, чем просто цели. Это тщательно продуманный жизненный проект в рамках моей бесконечной любви. Подумайте, как сияет свет моей благодати, когда я предлагаю план мира, а не зла. Без тени ваше светлое будущее может оказаться темным. Когда вы указываете на будущее и надеетесь, вы видите горизонт, полный возможностей. Каждое рождение – это возможность открыть для себя сокровища, которые я приготовил специально для тебя. Пусть уверенность в этих словах утешит вашу душу, зная, что ваша судьба в любящих руках. Подобно тому, как страстный скульптор формирует каждую деталь вашего путешествия, трудности – это рамки, подчеркивающие красоту вашего путешествия, а радости – яркие цвета, раскрашивающие пейзаж вашего существования. Дитя мое, верь каждому слову, ибо я, Господь, не просто говорю, я верю. Пусть эта истина резонирует со всеми фибрами вашего существа и убедит вас в том, что вы окружены защитными объятиями моей вечной любви. Обдумывая планы, которые я подготовил для вас, поймите, что вера – это ключ, открывающий проявление этих божественных обетований. Благодаря вере семена моего замысла прорастут и станут реальностью. Я прошу вас поверить моему обещанию, как садовник доверяет сиянному семени, которое вырастет. Ваша вера подобна воде, которая питает почву вашей жизни, чтобы мои планы могли расти и процветать. Дитя мое, пойми, что вера – это не только вера в увиденное, но и твердое стояние, потому что я, Бог, верен своему слову. По мере того, как ваша вера будет крепнуть, вы создадите плодородную почву для обильного урожая благословений, которые я приготовил для вас. Поэтому, даже если все кажется трудным, имейте веру. Знайте, что каждый шаг веры – это шаг к исполнению моих планов. Будьте как Авраам, который поверил моему обещанию, когда все казалось невозможным. Ваша вера – это якорь, который держит надежду и план, который у меня есть для вас. Пусть пламя вашей веры горит хорошо и прокладывает путь вперед. Потому что своей верой вы увидите чудеса и исполнение божественных обещаний. Держись, любовь моя, потому что с верой ты станешь свидетелем великолепного материализма, который я приготовил для тебя. Только если вы истинный христианин, напишите «Христос царствует во мне». Если вы добрались сюда и вам понравилось Слово Божье, пожалуйста, помогите нам, поставив лайк этому видео и поделившись им со всей семьей. Сделав это, Бог благословит вас дважды. Особое слово для тебя сегодня. Душа моя, почему ты устала? Учись, я благодарю тебя за мое спасение и моего Бога. Эти слова – опыт многих из нас. Иногда мы чувствуем стресс и разочарование из-за проблем, которые бросает нам жизнь. Псалмопевец не только признает эту проблему, но и показывает нам путь к вечной надежде и счастью. Сегодня возникает вопрос: «А моя дорогая, почему ты ушла?» В моменты отчаяния и печали, когда ситуация кажется непреодолимой, Он предлагает нам задуматься о том, почему Бог искушает нас. Мы не тонем в океане отчаяния, скорее, мы призваны смотреть на Него как на источник нашей надежды. Ответ псалмопевца – бальзам на наши души. Ждите Бога. Посреди жизненных бурь наша надежда на Бога – это якорь, который удерживает нас в устойчивости.
Ожидание Бога – это не просто ожидание, а активная вера в то, что Он изменит обстоятельства и обновит наши силы. Следующая надежда обнадеживает, ибо я еще не возблагодарил Спасителя моего и Бога моего. Псалмопевец говорит о своей решимости славить Бога даже в скорби. Что бы это ни было, это напоминает нам, что Бог достоин хвалы. Он наше лекарство, тот, кто приносит радость на наши лица и приводит нас к более глубоким отношениям с любовью. Да, будем сомневаться в себе, но будем надеяться на Бога. Пусть наш ответ будет эхом веры, доверия и благодарности за то, что Он – наша вечная радость, наше спасение и наш вечный Бог. Если эти слова Псалма 42:5 звучат в наших сердцах, мы приносим утешение, надежду и обновленную решимость найти славу даже в невзгодах. Напишите «Бог – мое прибежище», чтобы подтвердить и принять сегодняшнюю книгу. 3333 напиши мне: «Посмотри на меня, ты Создатель, ты Хранитель, ты Вечный Отец». Как утреннее солнце согревает мир золотым теплом, так и мое лицо сияет лучами бесконечной любви и вечной благодати. Позволь мне прижаться лицом к твоей груди, обернуть его, как плащом, и забрать у тебя боль земли. В тихой гавани сердца, где обитает вера, знай, что я, Господь всего творения и пастырь души твоей, обитаю в спокойной силе и неутомимой ревности. Мое величие, сотворившее небо и землю, в сочетании со смирением, дающим тебе богатство, омывает ноги грешникам. Я родился в королевстве, раздираемом горем и болью. Вы часто забываете свое благородное наследие. Вы больше, чем путешественник в этом мире, я избран и возлюблен, царь царей, ты наследник вечного царства. Венец жизни оберегает тебя, в твоих венах течет царская кровь небесного престола. Если вы верите тому, что Бог говорит в вашей повседневной жизни, напишите 3333. Моменты отчаяния, какими бы сильными и болезненными они ни были, это мимолетный шепот в великой симфонии вечности. Я с тобой, в тебе, вокруг тебя, сильный и нерушимый. Моя рука не лишена спасения, мое ухо не глухо, чтобы услышать вопль твой. Жар испытания обожжет тебя, не бойся, я не буду представлять для тебя опасности. Щит веры и меч духа в руке твоей. Будьте уверены, что опыт – это инструменты в моих руках, инструменты, которые проверят вас и сделают вас сосудом, достойным великого призвания, которое я избрал для вашей жизни. Возлюбленный, придет день, когда ваша вера откроется, и вы выйдете из вечной тени в вечное сияние моей славы. В то утро проблемы этого мира рассеются, как туман перед восходом солнца, и смерти больше не будет. Если вы верите, что Иисус Христос умер за вас на кресте, напишите «Богу вся слава и честь». Дорогое мое дитя, больше не будет слез и боли, потому что старая система будет разрушена, и я создам все новое. В этом божественном свете вы увидите полноту моей радости, глубину моей любви и истинную цель вашего существования. Каждый ваш шаг в этой жизни под моим любящим взглядом. Нет ничего такого, чего я не видел бы с тобой, и ничего такого, чего я не мог бы себе представить. Ваша борьба, победы, радости и печали находятся под моим контролем.
Я с тобой каждое мгновение и дарю тебе свою безусловную любовь и поддержку. Помните, что вы не всегда одиноки. Я найду прибежище в тебе. Испытания и невзгоды, с которыми вы сталкиваетесь, предназначены не для того, чтобы сломить вас, а для того, чтобы укрепить ваш дух и веру. Я укреплю ваш сильный характер и непоколебимую веру в каждом испытании. Слезы, которые вы проливаете, являются показателем вашего мужества и решимости. Я превращу эти слезы в реку благословения, которая обновит вашу жизнь. В течение дня вы будете испытывать моменты неуверенности и неуверенности. В такие моменты я хочу, чтобы вы вернулись ко мне и попросили моего совета. Моя мудрость в твоей руке, и я всегда планирую добро. Не позволяйте сомнению повлиять на вашу веру. Поверь, что я всегда буду работать для твоего блага, которого ты не всегда видишь в своей жизни. Помните, что моя любовь – это свет, рассеивающий всю тьму. Независимо от того, насколько глубоки тени вокруг вас, мой свет будет направлять и утешать вас. Всякий раз, когда вы чувствуете, что тьма приближается к вам, призовите мое присутствие и позвольте моей любви осветить ваш путь. Я свет мира, и во мне вы найдете ясность и надежду. Каждая вознесенная тобой молитва, каждая тихая молитва доходила до моих ушей от всего сердца. Не осталось ни слова, которого бы я не услышал от тебя, не осталось ни одного желания, которого бы я не знал. Я принимаю ваши молитвы иногда неожиданно, но всегда от всего сердца. Будьте терпеливы и доверьтесь моему выбору времени, потому что я знаю, что лучше для вас. Жизненные бури могут показаться непреодолимыми, но я хочу, чтобы вы знали, внутри меня есть убежище. Держи меня, когда дует сильный ветер, и волны грозят тебя поглотить. Я твой крепкий якорь, твоя крепкая скала. Во мне вы найдете мир и спокойствие, необходимые для того, чтобы выдержать любую бурю. Моя любовь – твое убежище во времена испытаний. Каждый день – это новая возможность ощутить мою благодать. Не зацикливайтесь на прошлом или ошибках, которые вы совершили. Моя милость обновляется каждое утро, и я всегда готов дать вам начать все сначала. Прими мое прощение, моя любовь вернется к тебе. Каждый рассвет – это обещание моей вечной любви и новых благ, ожидающих тебя. Когда мир кажется холодным и безнадежным, помни, что я – твое утешение. Моя любовь – это теплые объятия, которые окружают тебя и дают силы двигаться вперед. Ничто не может отделить меня от моей любви, и я всегда буду рядом с тобой. Тихо ищи моего присутствия в своем сердце и найди во мне мир и утешение, которые ты ищешь. Вы верите, что каждый ваш опыт имеет цель. Я буду направлять и защищать тебя, пока я с тобой. Сохраняйте веру и решимость и двигайтесь вперед с надеждой и мужеством. Я твое прибежище, сила и вечный свет. Каждый вызов и каждая победа под моим контролем. Я делаю все ради благотворительности, хотя вы не видите более широкой картины. Поверьте, что мой план – это план процветания и надежды для вас. Каждый твой шаг направляется моей любящей рукой, и я никогда не оставлю тебя.
Я хочу, чтобы вы жили с уверенностью, что вас глубоко любят и уважают. У вашей жизни есть божественная цель, и каждый день – это возможность выполнить эту цель. Моя любовь направляет вас во всех ваших решениях, и я верю, что буду с вами на каждом этапе пути. Моя милость и милосердие – ваши постоянные спутники, и вместе мы преодолеем все трудности. Твое будущее полно надежд и благословений, и я всегда буду с тобой, направляя тебя с бесконечной любовью. Всегда помните, что каждая пролитая вами слеза собирается и лелеется. Каждая из них является свидетельством вашей настойчивости и веры, и я превращу их в растущие благословения в вашей жизни. Ты не одинок в своей боли, потому что я всегда рядом, чтобы помочь тебе и дать тебе силы. Когда жизненные испытания сокрушают тебя, помни, что я твое прибежище и сила. Моя любовь к тебе – это щит, который защищает тебя от отчаяния и страха. Какими бы трудными ни были обстоятельства, я с тобой, направляю тебя и даю силы преодолеть любые препятствия. Доверьтесь моей любви и силе, и вы обретете покой, необходимый для решения любых проблем. Я хочу, чтобы ты смотрел на меня во всех сомнениях и отчаянии. Я твой Небесный Отец, и моя любовь к тебе безусловна. Каждое испытание, с которым вы сталкиваетесь, это возможность укрепить свою веру и вырасти духовно. Не бойся, дитя мое, я с тобой, и вместе мы преодолеем трудности. Моей милости и милости достаточно для тебя. Знайте, что иногда темные тучи в вашей жизни временны. Ветры времени унесут их, и свет благодати вновь воссияет над вами. Каждая пролитая тобой слеза будет свидетельством моей любви и милосердия. Поверьте, что мой план для вас идеален, и испытания, с которыми вы столкнетесь, будут сильнее. Моя любовь к тебе – это свет, который никогда не гаснет во тьме. Когда ты думаешь, что все потеряно, помни, что моя любовь и милосердие вечны. Каждое переживание и каждая слеза – это возможность глубже ощутить мою любовь. Позвольте мне быть вашим проводником и силой, и вы увидите, как ваша жизнь изменится. Ничто не может разлучить меня с моей любовью. Я с вами во всех испытаниях и трудностях, поддержу вас и дам вам необходимые силы. Моя любовь к тебе безусловна и вечна. Доверьтесь моему постоянному присутствию и способности изменить любую ситуацию. Вместе мы преодолеем все препятствия, и вы обретете тот покой и счастье, которые вам нужны. На протяжении всей своей жизни вам предстоит столкнуться со многими трудностями, но я хочу, чтобы каждая из них была возможностью вырасти и укрепить вашу веру. Не бойся, детка, я с тобой. Моей любви и милосердия достаточно для тебя. Я буду твоим прибежищем и силой, и ты увидишь, что испытание – это благословение. Каждая пролитая вами слеза – это семя, посаженное в плодородную почву вашей веры. Со временем эти семена превратятся в прекрасный сад изобилия. Возможно, ждать будет трудно, но поверьте, что я выбрал идеальное время и что мои планы направлены к добру, а не ко злу. Моя любовь к тебе вечна, и я всегда готов дать тебе новое начало. Я хочу, чтобы ты знал, что ты никогда не будешь одинок. В минуты одиночества
и отчаяние мое присутствие рядом с тобой, даря тебе утешение и силу. Я твой любящий Отец и всегда готов выслушать и помочь тебе. Не стесняйтесь молиться мне и открыть свои сердца. Я здесь, чтобы утешить и направить вас по жизни. Я хочу, чтобы тебя любили и уважали больше, чем ты можешь себе представить. У вашей жизни есть божественная цель, и каждый момент, каждая слеза и каждый опыт являются частью этой цели. Доверься моей любви и моему плану для тебя. Пусть моя благодать и милость направляют тебя во всем, и ты увидишь, как из благодати твоего страдания рождается новое начало, полное благословений и надежды. Говорите со своим сердцем с состраданием, которое может дать только Отец. Детка, слезы текут из твоих глаз, испытания, с которыми ты столкнулась, не ускользнули от моих дорогих глаз. Эти слезы не были напрасны, потому что от них берет свое начало небо благ, заканчивающихся на вашем пути. Ветер времени разгоняет темные тучи, и сияет солнце моей благодати. Каждая слеза будет свидетельством моего милосердия и безусловной любви. В каждый момент печали и беспокойства я хочу, чтобы ты знал, что я с тобой. Моя любовь к тебе так же велика, как мое сердце. Я собираю и лелею в тишине твоих самых темных ночей. Быть с тобой дало мне утешение и надежду. То, что я испытал, не было напрасным. Все имеет свою цель под моей божественной заботой. На протяжении всей своей жизни ты будешь сталкиваться с непреодолимыми трудностями и препятствиями, но помни, дитя мое, каждая проблема – это возможность укрепить твою веру и характер. Испытание подобно огню, который очищает золото, смывает загрязнение и раскрывает вашу истинную силу и внутреннюю красоту. Не бойтесь, потому что я с вами, веду вас и наблюдаю за вами на каждом этапе пути. Моя любовь к тебе безусловна и вечна. Ты ничего не можешь сделать, чтобы заставить меня любить тебя больше или меньше. Моя любовь – это постоянная искра света, которая освещает твою жизнь даже в темные времена. Доверьтесь моей любви и постоянному присутствию, и вы обретете мир и спокойствие. Каждая слеза и испытание будут свидетельством моей благодати и милосердия. Я хочу, чтобы вы помнили, когда дуют ветры невзгод, они пройдут. Темные тучи, закрывающие солнце вашей жизни, будут развеяны ветрами времени, и свет моей благодати засияет снова. Боль и печаль не длятся вечно. Они временны, но моя любовь и милосердие вечны. Будьте вашим убежищем и силой посреди бури. В разгар ваших испытаний я хочу, чтобы вы помнили, что всегда есть надежда. Каждая слеза подобна семени, посаженному в плодородную почву веры. Со временем эти семена превратятся в прекрасный сад изобилия. Возможно, ждать будет трудно, но поверьте, что я выбрал идеальное время и что мои планы направлены к добру, а не ко злу. Моя милость новая каждое утро. Каждый день – это новая возможность ощутить мою любовь и благодать. Не зацикливайтесь на прошлых ошибках и неудачах, услышь мою надежду на тебя. Моя любовь и сострадание не знают границ, и я всегда готов дать вам возможность начать все сначала. Поверь мне, моя любовь восстановит твою душу.
Я хочу, чтобы ты знал, что ты никогда не будешь одинок. В минуты одиночества и отчаяния мое присутствие рядом с тобой, даря тебе утешение и силу. Я твой любящий отец и всегда готов выслушать и помочь тебе. Не стесняйтесь молиться мне и открыть свои сердца. Я здесь, чтобы утешить и направить вас по жизни. Каждое испытание, с которым вы сталкиваетесь, имеет силу изменить вас и приблизить ко мне. Через страдания ваша вера укрепляется, и ваш характер формируется по образу моего сына. Я рассматриваю испытания не как наказание, а как возможность глубже прожить свою любовь. Я с тобой во всех испытаниях, и мы вместе преодолеем все препятствия. Я хочу, чтобы тебя любили и уважали больше, чем ты можешь себе представить. У вашей жизни есть божественная цель, и каждый момент, каждая слеза и каждый опыт являются частью этой цели. Доверься моей любви и своим планам. Пусть моя благодать и милость направляют тебя во всем, и ты увидишь, как из благодати твоего страдания рождается новое начало, полное благословений и надежды. Ты будешь царствовать со мной в царстве, где свет моей лозы сияет повсюду, где течет река жизни и где дерево жизни приносит вечный плод. Не теряй веры в меня, путешествуя по водам этой жизни. Введите 4444 и отслеживайте своих потенциальных клиентов. Пусть сила и вера укрепят вашу душу в ожидании того дня, когда вы по-настоящему испытаете полноту моих благословений. Пусть Бог помилует и защитит тебя. Пусть Бог убелит твое лицо и увеличит твою милость. Помни, что я всегда с тобой до конца света. Я твой отец, наставник, защитник и самый большой поклонник. Я назвал тебя по имени. Ты мой и богаче, чем можешь себе представить, не богатствами этого приходящего мира, а богатствами моей вечной любви и благодати. Ходите в этой истине, и пусть мир моего присутствия будет радостью и силой в вашей жизни. Дорогой ты в очах моих, ангел, святостью увенчанный, великой чести избранный. Итак, сын мой, встань с мужеством, которое я дал тебе. Ходите с верой, зная, что я с вами. Даже если вы споткнетесь, вы не потерпите неудачу, потому что я поднял тебя правой рукой. Делайте каждый шаг с уверенностью любимого человека, потому что так и будет. Введите 4444, чтобы найти его. Подумай о кресте, сын мой. Шипы, гвозди, негнутые доски, помните цену свободы. Ты победил грех и смерть не как победитель, требующий дани, а как любящий отец, дающий будущую жизнь своим любимым детям. Мост от земли к небу открыт для всех тех, кто цепляется за мою благодать и верит. Вам придется столкнуться со многими испытаниями, пока вы идете в этом мире, но будьте уверены, плоды вашей веры, спасение и спасение ваших душ находятся в безопасности в моих руках. Отдай мне свое сердце, ибо я твое прибежище и твоя сила. Принесите свои надежды, мечты и страхи. Меня не волнует ничего слишком маленького или слишком большого. Подожди, найди во мне свое утешение. В моем королевстве день подобен 1000 лет, а 1000 лет похожи на день, так что не беспокойтесь о часах, которые показывают вам время. Мое видение вечно,
и внутри него я жду идеального момента для каждой сферы вашей жизни. Напишите «Я отдаю свое сердце Богу, чтобы утвердить Бога». Теперь перейдем к последнему предложению. Милосердный и любящий Бог, суверенный Бог Вселенной, мы стоим сегодня перед Тобой с сердцами, полными благодарности и любви. Отец, мы благодарим Тебя за Твою милость. Я проведу вас через эту дилемму. Я Твой лучший друг, я плачу рядом с Тобой, я сражаюсь рядом с Тобой. Я отвечу на Твой звонок, приду, когда устану. Мои небесные корабли стоят на страже посреди опасности, защищая вас от невидимого вреда. Он упрекнет врага, который пытается поглотить вашу жизнь, и спасет вас от опасности, защитив от болезней. Я хочу, чтобы ты знал, что бы ни случилось, моя любовь к тебе никогда не закончится. Однако я призываю вас мягко отпустить свои страхи, когда возникают проблемы. Доверьтесь безопасности своих рук и игнорируйте мнение других. Знай, что я окружаю тебя своими крыльями и делаю бессильной всю ложь и угрозы. Вы достигли вершины уверенности, зрелости и знаний. Отсюда аргументы и эмоции не смогут вам навредить. Будьте сильными и защитите себя от ложных стрел. Прими мой дар вечного мира. Посидите спокойно и повторите это утверждение про себя или произнесите его вслух. Мои слова достаточно сильны, чтобы разорвать цепи, которые связывают вас. Независимо от того, насколько плохи дела, держите голову высоко. Когда вы подниметесь, наберитесь сил и приведете свою душу в соответствие с моим голосом, вы обретете силу уверенности в вечном существовании. Даже если те, кто нападает на тебя, думают, что ты слаб, знай, я твой защитник. Перестаньте обманывать и лгать. Не позволяйте им жить в вашем сердце и разуме. В минуты слабости, наполненные бесконечным милосердием и любовью, я внимательно слушаю жалобы сокрушенного сердца. Я дам тебе силы победить твоих врагов. Не позволяйте своему сердцу тревожиться. Мир, который я предлагаю, исходит не от этого мира, а от Иисуса Христа, который ходит со своими учениками. Верь в мою вечность. Наслаждайтесь полученным опытом, терпите трудности, сражайтесь с трудностями и будьте уверены, что впереди вас ждут мир и истинная жизнь. Присоединяйтесь ко мне, и мы решительно идем к нашей долгосрочной цели, свободе и победе. Я думаю, ты в отличной и потрясающей форме. Так что разожгите непоколебимую веру в то, что вы достойны и заслуживаете. Я с тобой как настоящий друг, желаю тебе мира и выбора, и я вижу твои слезы, чтобы каждый день сохранять твою храбрость с тобой. Когда ты устанешь, я услышу твой крик и приду к тебе, чтобы тебе не пришлось сражаться в одиночку. Моя небесная армия защитит тебя, когда ты эмоционально и духовно истощен. Иногда бесконечные опасности, в которых вы переживаете, кажутся непреодолимыми. Я покажу вам все тонкости и научу, как справляться с моими дружескими отзывами. Я могу вам посоветовать, сэр. Я открою тебе сверхъестественный мир и героические битвы моих ангелов, чтобы защитить тебя. Я спас тебя от смерти, отрезал путь болезни, предотвратил проделки воров и преступников, упрекнул тех, кто съел твою жизнь.
Что бы ни случилось, помни, что ты всегда будешь в безопасности под защитой моей любви. Я с уважением прошу вас отбросить тревогу и беспокойство в трудные времена. Моя любовь к тебе не знает границ. Просите Бога о том, что вам нужно в любой ситуации. Просто всегда не забывайте молиться и благодарить. Какой бы сильной ни была буря, поверь мне, моя любовь к тебе никогда не поколеблется. Избавьтесь от страха, я с тобой в каждый шторм, как и в бурном море. Ты обещал мне, что примешь меня таким, какой я есть, независимо от того, что думают другие люди. Я чувствую себя в безопасности, находясь рядом. Любая ложь и угрозы становятся бессильными. Ваша вера доводит вас до предела зрелости, понимания и гармонии. Споры и волнения не коснутся вас из-за вашего назначения. Люди, вызывающие раздор, хотят знать, как вы отреагируете на нарушение своего внутреннего покоя. Вы знаете, что успех в этом бизнесе порождает неуправляемый дух, который может представлять опасность для всех вокруг. Требуется много веры, чтобы сесть где угодно, сосредоточиться на моих чувствах, полностью принять мое молчание, молчание, превосходящее разум. Иисус, придите ко мне все немощные и утомленные, и я успокою вас. Поместите это в свое воображение. Мои слова будут настолько сильными, что разорвут цепи, связывающие вас, освободив вас от вредных привычек поддаваться тревоге и верить лжи, которую могут сказать вам другие. Ложь может быть правдой, но это не мешает вам выполнить свое обещание и вырваться из разрушительного цикла тревоги и манипуляций. Правда не доказывает, что ложь правдива. Вместо этого сохраняйте спокойствие и выдержите бурю и ужасные новости. Будьте сильными и верьте в свою душу в трудную минуту. Я сказал эти слова и пообещал тебе, что буду с тобой навсегда. Да, я согласен, что я на вашей стороне, я с тобой много раз до старости. Нападающий на вас человек может чувствовать, что вас никто не защищает, и даже может полагать, что его слова вредны для вас. Не обращайте внимания на их заблуждения. Не позволяйте их уже влиять на ваши мысли и чувства. Я дам тебе силу, необходимую для победы над этими врагами в моменты твоей слабости. Не забывай, что мои уши всегда будут слышать крик твоей совести, полный бесконечной любви и милосердия. Никогда не забывайте в трудную минуту. Хотя Иисус сказал своим последователям, что в этой жизни им предстоит столкнуться с трудностями, Он призвал их быть мужественными, сказав: «Я победил мир». Они верят в возможность выйти из войны невредимым, порвать связи с дураками и вредными ситуациями, обрести истинное счастье и бесчисленные блага. Иисус сказал: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не может прийти к Отцу, кроме Меня. Познай свою человечность». Я задал вам много вопросов, чтобы напомнить вам о моих бесконечных знаниях и Божьей силе. Даже если вы чувствуете себя комфортно в своей слабости, помните, что вы Создатель своей веры, и у меня есть сила поднять вас и ободрить. Мой выбор – поддержать тебя, несмотря на твою слабость. Будьте уверены, я защищу вашу семью от вреда и пойду дальше. Ищите меня всем своим сердцем, верьте моему слову и пожинайте плоды моего Святого Завета.
Поощрите своих близких узнать, какой у меня для них особый план, а не отчаиваться и горевать из-за воспринимаемых потерь. Когда вы чувствуете, что все в вашей жизни рушится, ваши отношения, ваша карьера или ваши амбиции, вспомните обещание, которое вы дали самому себе. Я не собираюсь причинять тебе вред, а хочу обогатить тебя. В долгосрочной перспективе нынешние шаги могут показаться трудными, но мы добьемся своей цели. Ищите меня ежедневно, благодарите в каждой ситуации и надейтесь на великие дела. Отправьте это послание радости и счастья своим близким и заверьте их, что не нужно беспокоиться, потому что в конце концов все будет хорошо. Ваша семья вот-вот получит невероятные благословения, и благодаря вашей сильной вере вы готовы получить то, что я запланировал для вас. Забудьте прошлые чувства неудачи и отпустите темные времена. Слушай внимательно. У меня никогда не было неудавшегося ребенка, и уверяю тебя, моя дорогая, ты не будешь первой. Когда я призываю, мои овцы слышат и заботятся, и я даю им вечную жизнь. Они не погибнут навсегда, и никто не отнимет их у меня. Моя забота и любовь к тебе не знает границ. Я веду вас с состраданием и мудростью. В ответ на ваше признание моя поддержка и извинения непоколебимы. Оставайтесь верными своим убеждениям и сосредоточьтесь на своих целях. Встаньте, отряхнитесь и идите дальше. Давайте посмотрим, что сказал Иисус: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Когда вы совершаете ошибку, признайте ее, примите прощение и отпустите неудачу или стыд. Помните, нет ничего невозможного. Ваш противник знает ваши слабости и будет ими пользоваться, но будьте уверены, то, что у вас отнято, будет возвращено с избытком. Я призываю вас жить в условиях эмоциональной свободы, перестать зацикливаться на прошлых ошибках и использовать возможности для достижения успеха. Твоя вера крепнет, и твоя вера в меня растет с каждым днем. Апостол Павел сказал: «Все могу через того, кто укрепляет меня». Вы избраны быть каналом добра для всех, кого вы любите. Осознайте, что вы впускаете в свою жизнь, и передайте это послание тем, кого вы любите. Убедите их, что беспокоиться ни о чем, потому что в конце концов у них все наладится. Ваша непоколебимая вера привела вас к этому моменту, когда вы готовы принять благословения, которые я вам принес. Начинается сезон замечательных подарков для вашей семьи. Отбросьте старые чувства неудач, позвольте тени прошлых печалей исчезнуть и примите это послание близко к сердцу. Моя забота и любовь к вам бесконечны, и я буду рядом, чтобы поднять вас своей мудростью, если вы не споткнетесь. И милосердие. Как сказал Иисус: «Придите ко мне, немощные, поднимитесь, смиритесь и стойте в вере. Я волнуюсь, я дам тебе передохнуть». Это отражение Его обещания, данного своим детям. Позволяя им хорошо воспринимать критику, они продолжают проявлять смирение. Я хочу оставить позади любое чувство поражения или стыда в своем прощении. Пожалуйста, прими мою любовь к моему сердцу и никогда не отпускай ее. В духе мудрости я буду твоим спутником на менее пройденном пути. Я знаю, что неопределенность иногда может омрачить ваше суждение,
и понимаю, что вы хотите найти правильный путь вперед. Вы приложили много усилий для удовлетворения своих потребностей, и хотя поначалу вы настроены оптимистично, позже испытываете разочарование. Я хочу, чтобы вы знали, что я могу справиться с каждым аспектом вашего путешествия и понимаю проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. Поверьте, что все, что происходит в вашей жизни, ценнее понимания. Даже если некоторые вещи могут показаться случайными или неправильными, верой вы будете работать со мной правильно. Вместе мы сможем создать полноценную стратегию, которую я интегрирую в свой грандиозный план. Слушайте внимательно, все не то, чем кажется. Во-вторых, ваша ограниченная перспектива позволяет вам видеть лишь небольшую часть более крупной и сложной картины. Хотя ваше путешествие может показаться запутанным, с моей бесконечной точки зрения я покажу вам самый быстрый путь. Приди ко мне в свете моей великой любви и исповедуй свои грехи. Тогда вы не будете бояться признать свои ошибки. Несмотря на ваш комфорт, вы можете увидеть место, которое не соответствует моему идеальному стилю. Вместо того, чтобы уклоняться от ответственности, при решении этих вопросов учитывайте меня и оставьте это на их усмотрение. Вы рады, что я принял штраф и поплатился за свои ошибки? Я купил твое прощение своей кровью, прими его с радостью. Когда мы будем вместе ходить во свете, я не только прощу тебя, но и очищу тебя от всякой неправды и облеку тебя в праведность. Внутри вас будет происходить постоянное очищение, приближающее вас ко мне и другим, кто соответствует моему свету. Благословлю тех, кто ходит во свете присутствия моего и радуется имени моему, и превознесу праведность мою. Я реален и суверенен. Для меня это абсолютно верно. Из-за фрагментации этого мира мне трудно поверить более чем в одну истину, особенно когда я думаю, что я суверенен. Я слежу за всем, что происходит с вами и другими. Я помню, как трудно было принять это знание в таких тяжелых и печальных ситуациях. Некоторые полагают, что только безжалостный Бог мог править такой вселенной. Моя благодать, выбор, сострадание и доброта – это те ресурсы, которыми я призываю вас воспользоваться. Это бесплатный подарок, который дает вам все необходимое для выживания на этой разрушенной планете и открывает дверь к бессмертию. Не бойтесь поделиться со мной своими слабостями, когда вы противостоите мне. Благодаря им вы учитесь больше доверять мне, чтобы моя энергия жила внутри вас в мире, где одиночество – редкость, а безопасное место – редкость. Если ты забудешь, я там, где ты прячешься. Если ты позовешь меня, я защищу тебя от зла. Я окружаю тебя песней спасения. Похвала себя – отличный способ потратить свою энергию. Поклонение с пением, криками и шепотом снимает стресс. Живя молитвами моего народа, я предлагаю свое присутствие, чтобы украсить ваше окружение божественными выражениями, рассеивающими тьму. Я действительно прав. Я обещаю тебе, что внутри меня нет никакой тени. Я хороший по натуре. Несмотря на обилие зла, людям незачем знать о моей неизменной доброте. Присоединяйтесь ко мне, когда я разгадаю эти загадки. Откройтесь мне, доверьтесь моей заботе и пониманию,
и отдайте свои ограниченные мысли моей бесконечной мудрости и суверенным путям. Перестаньте пытаться во всем этом разобраться и успокойтесь в моей эмоциональной компании. Они воспринимали меня как должное, полагая, что знают, что мои скрытые чувства совершенны. Я могу гарантировать вашу безопасность и ценю ваше доверие ко мне. Участие в развлекательных мероприятиях временно успокаивает непреодолимую потребность в безопасности в вашем сердце. Я тот, кто удовлетворяет все твои потребности, и у этих чувств есть цель. Нет никого более эффективного в обеспечении вашей безопасности, чем я. Если вы в чем-то не уверены, смело приходите ко мне. Я выслушаю вас, поделюсь вашими тревогами и опасениями, а затем попрошу подтвердить ваше доверие ко мне. Выражение вашего искреннего одобрения укрепляет наши отношения и устраняет тень предательства. С древних времен зло пыталось обмануть людей и убедить их в своей лжи. Поверьте мне, потому что я реальный человек. Когда вы начнете меня понимать, истина станет яснее. Вы отменили урок. Я здесь с вами, забочусь о вас очень искренне и искренне. Так что следи за мной. Когда ты болеешь, мне может быть все равно. Хотя я призываю вас принять участие, существуют лучшие способы защитить себя, чем вы думаете, и я знаю, что вы, вероятно, хотите душевного спокойствия. Чтобы быть полезным, ты должен стараться чаще доверять и любить меня. Сейчас больше, чем когда-либо, вы должны доверять мне, и я ценю вашу поддержку в это трудное время. Пожалуйста, не забирайте это у меня. Я умею извлекать пользу из всего, что у тебя есть, и из твоих страданий. Не позволяйте боли прошлого или настоящего затмить ваше видение своей судьбы. Я тот, кто формирует вашу судьбу, и вас ждут великие дела, светлое будущее. Моя благодать обильна для тебя и достаточно, чтобы поддержать тебя в самый темный час. Вы в этом уверены? Одно дело быть честным с ним, пока дела идут, это нечто другое. Именно в такие моменты, когда вы изо всех сил пытаетесь сделать следующий шаг, проявляется моя благодать. Вы начинаете сосредотачивать свою жизнь вокруг моей благодати, потому что знаете, что не можете жить без нее. Большую часть времени моя душа полна решимости помочь тебе. Помните, что эта небесная помощь очень действенна и очень хороша, и вы должны ее принять. Несмотря ни на что, я готов обратиться к тебе, когда ты назовешь мое имя, так же, как ты доверяешь моей непоколебимой любви. Если вы придете ко мне первым, я буду направлять вас и вознагражу ваши усилия успехом. Помните, мои пути таинственны, но они всегда ведут к вашему конечному благу. Многие с облегчением узнают, что в мои планы входит не причинить вам вред, а исцелить вас и привести к успешному будущему. Эта страховка – ваш якорь на волнах жизни. Если сомневаетесь, прочтите историю Амента. Каждая история спасения, каждое свидетельство благодати – доказательство моей бесконечной любви и великой силы. В эти периоды ваша вера совершенствуется и формируется характер, отражающий те добродетели, которые вы воспитали. Я хозяин мира. В мире, полном раздоров и раздоров, мой покой нарушен. Оно превосходит всякое понимание,
и защищает ваше сердце и разум. Приди ко мне, когда хаос этого мира одолеет тебя, и мой мир окутает тебя, как мягкая и удобная одежда. Этот мир – это не просто отсутствие конфликтов, но глубокое чувство безопасности, которое исходит от моего присутствия, независимо от ваших обстоятельств. И поделись этим своим живым и трогательным словом. Обоюдоострый меч ранит глубоко и исследует мысли и намерения сердца. Я говорю напрямую через него и предлагаю руководство, исправление и поддержку. Погрузитесь в Священное Писание, и ваш путь будет освещен светом моей мудрости. Обдумывая мои слова, часто сидите внутри себя и будьте воодушевлены смело и уверенно встречать все, что встречается перед вами. Никогда не забывайте о силе молитвы, путешествуя со мной. Достаточно просто повернуться лицом ко мне, и именно так происходит сверхъестественное. Через молитву вы обретите престол благодати, где сможете получить благодать и обрести благодать, которая поможет вам во времена скорби. Это божественный разговор, в котором ваш голос услышан и ваше бремя снято. Изливая свое сердце, знайте, что я Бог, который внимательно слушает и отвечает бесконечной милостью. Наконец, помните, что община верующих – это земное отражение моего царства. Вы никогда не одиноки. В них представлены путешественники, которые вдохновляют вас, бросают вам вызов и поддерживают вас. Вместе есть сила. Вместе вы сможете столкнуться с одиночеством, как никогда раньше. Когда вы делитесь жизнью с другими, ваше счастье удваивается, а печаль уменьшается вдвое. Моя любовь очевидна в ваших отношениях, так что примите эту божественную связь. Знай, что я всегда верен всему этому. Я не просто какой-то далекий Бог. Я твой Отец, твой друг и твой проводник. Положитесь на меня, защитите свое сердце и поверьте в мою бесконечную любовь к вам. Я здесь и готов провести вас через все главы, успокоить и дать надежду, что вы никогда не будете разочарованы. Наслаждайтесь путешествием, ведь когда вы пойдете со мной, ваша душа обретет истинную свободу и вечное счастье. Продвижение вперед может показаться легким, но на платформе будут препятствия, иллюзии и противники, которые хотят отобрать ваше внимание. Пространство и время, которые вы проводите со мной, можно занять другими неотложными делами. Если эта тенденция сохранится, будьте осторожны. Возможно, время от времени вы меняли свое внимание и становились вашими любовными интересами. Когда ты ставишь меня на первое место, все разваливается. Я не маленькое правило, рядом с тобой я иду к яркой и счастливой жизни, целеустремленной жизни. Если вы в первую очередь доверитесь мне, я создам для вас возможности и осуществлю ваши самые сокровенные желания, пока вы будете ходить в моем нежном присутствии. Пусть всегда будет мир, ибо я грядущий Господь. Внутри тебя глубокая пустота, и мое нежное присутствие – единственное, что может ее заполнить. Люди, которые не знают, кто я, пытаются разными способами заполнить эту пустоту или сделать вид, что ее не существует. Даже мои дети не до конца понимают, какой комфорт им нужен в любых ситуациях. Осознание того, насколько я тебе нужен, это первый шаг. Второе.
– это вера в то, что я могу и удовлетворю все ваши потребности. Страхи отходят на второй план, когда вы занимаетесь богослужением. Осознание моего присутствия наполнит вас ободрением и радостью, а ваше поклонение ободрит вас, несмотря на ваши сегодняшние трудности. Мы оба счастливы. Я погружаюсь в тебя и окутываю загадочной атмосферой своей жизни. Пусть утешение, которое я предлагаю, принесет радость вашей душе. У отрасли было слишком много проблем, чтобы их можно было зафиксировать. Во всем этом хаосе проблемы появляются повсюду. Придите к Иисусу Спасителю, прошепчите мое имя и увеличьте свое осознание моего присутствия. Когда ваша точка зрения услышана, ваша точка зрения кардинально меняется. Пусть твое обеспокоенное сердце и душа найдут утешение в моих объятиях. Пожалуйста, не позволяй своим проблемам мешать тебе искать моего утешения. Напротив, если бы поле было идеальным, вы бы никогда не смогли насладиться моей компанией. Моя любовь, мир и присутствие – это нематериальные реальности, которые приносят вам бесконечную радость везде и всегда. Когда ты будешь искать меня в свои трудные времена, я дам тебе утешение для твоей души. Пожалуйста, подумай обо мне. Это все, что я хочу от тебя, и этого достаточно, чтобы защитить твою репутацию. Как христианский Бог, я призываю вас не просто пережить невзгоды, но и преуспеть в них. Я призываю вас не только проявить терпение, но и добиться успеха на моих глазах, черпая из источника моей мудрости. Этот ресурс является неограниченным источником рекомендаций, доступным каждому, кто искренне его ищет. Исследуя священные писания, искренне молясь и присоединяясь к религиозному сообществу, вы сможете найти идеи, которые осветят ваш путь даже в трудных ситуациях. Мои отношения с вами основаны на фундаменте любви и благодати, которые проявляются в каждой части вашего творения и в каждый момент вашей жизни. Эта любовь не пассивна. Он ищет вашего блага, пытается изменить ваше сердце и обновить ваш разум. Благодаря этой трансформации вы сможете стать свидетелем моей руки в каждой радости и опыте, зная, что у каждого человека есть цель, призванная укрепить ваш характер и углубить вашу веру. Более того, проблемы, с которыми вы сталкиваетесь, это не только препятствия, но и возможности для роста. Пройдя через этот опыт с верой, вы научитесь стойкости и разовьете глубокое сострадание к тем, кто страдает. Это черта характера, которую я воспитываю и ценю в своих последователях. В таких случаях ваш свет показывает надежду и руководство тем, кто потерялся во тьме отчаяния. Идя со мной, помните, что вы не одиноки. Я всегда с вами и веду вас мягко, но твердо. Мой Святой Дух в вас – постоянный источник утешения и силы. Это нежный шепот, который подбадривает вас, когда подъем кажется слишком крутым, и сильный ветер, который подталкивает вас вперед, когда вы чувствуете себя безнадежно. Доверьтесь этому божественному партнерству, которое проведет вас через сложности жизни. Мое царство – это не просто слово, это сила менять жизни, исправлять сломанное и восстанавливать утраченное. Когда вы согласуетесь с моей волей, вы ясно увидите эту энергию в своей жизни и в жизни окружающих вас людей.
Чудеса – это не пережитки прошлого, а скорее настоящие реальности, проявление моей любви и владычества в нашем сегодняшнем мире. Наконец, вдохновитесь вечной надеждой. Эта жизнь со всеми ее испытаниями и триумфами – лишь краткое введение в вечную симфонию. В моем королевстве нет конца радости, миру и любви. В свете моей славы страдания этого мира становятся бессмысленными. Устремляя свой взгляд на этот вечный горизонт, формируйте свои действия и реакции, зная, что каждое мгновение, которое вы проводите в служении мне, является шагом к вечному миру. Таким образом, в тишине своего сердца вы укоренитесь и вырастете, размышляя над этими истинами. Это семена божественной истины, которые я посеял своими руками, крестил вашей верой и решил принести много плода. Помни мою любовь в минуты сомнений или отчаяния. Когда ты зовешь мое имя, я рядом, готов принять тебя в свои любящие объятия и провести тебя к полноте жизни, которую я обещал тебе. В бесконечной борьбе мира встретить меня днем – это большая удача. Позвоните мне в любое время и знайте, что я здесь, чтобы снять стресс. Дай нам возможность обратиться к тебе в молитве, познать Твое величие и бесконечную любовь. Небесный Отец, мы отдаем свои сердца Тебе и выражаем нашу глубокую любовь к Тебе. Ты – Создатель небес и земли, Альфы и Омеги, начала и конца. Твоя слава освещает Вселенную, и Твоя мудрость превосходит человеческое понимание. Мы смиренно признаем, что мы на Вас. Господь, мы благодарим Тебя за непринятый дар спасения через Твоего возлюбленного Сына Иисуса Христа. Он с любовью взял на себя наши грехи и дал нам спасение и восстановление. Иисус есть путь, истина и жизнь, и только через Него, Господь, мы можем примириться с Тобой. Отец, сегодня мы выражаем Тебе нашу любовь. Мы любим Вас такими, какие Вы есть, а не только за то, что Вы делаете. Вы есть любовь, и Ваша любовь окружает нас за пределами человеческого понимания. Пусть наша любовь к Тебе будет смиренным и искренним ответом на Твою бесконечную любовь. Мы благодарим Тебя за Твою благодать, которая поддерживает нас каждый день, за Твою благодать, которая освежает нас по утрам. Отец, дай нам силы жить по Твоей воле, чтобы Твой свет сиял в нас и Твоя любовь проявлялась в этом мире там, где мы больше всего в ней нуждаемся. Мы признаем, что допустили ошибки, но надеемся на Вашу лояльность. Господь, направляй нас на каждом этапе пути и позволь Твоему присутствию быть нашим постоянным спутником. Помоги нам ходатайствовать за нас перед престолом Твоим. Аминь.